всем привет! С вами Робинзон и оператор. Пока еще вдвоем, сейчас еще ждем, Рома подойдет чуть позже. Так что сегодня у нас 23 сентября, но мы добрались до места. Слава богу, тут все на месте. Вот. Каркас наш цел. Вот. Все, тут никто ничего не хулиганил в наше отсутствие. Сезон закаливания пока еще не начинаем. Вот. Вчера мы мерили температуру, купались на базе. Температура была плюс 12. Ну еще, вернее, не вчера, а позавчера. Вот. Ну вчера тоже купались, но вчера не мерили. Вот. Сегодня еще пойдем сейчас купаться. Сейчас чайник вскипит, пойдем купаться. И температуру еще раз замерим. Но пока еще до плюс 10 она не опустилась. Так что пока тренировочные такие замесы. Вот. А потом, когда уже опустится до плюс 10 и ниже, начнется сезон закаливания. Потому что вода уже такая будет, достигнет гроссмейстерского уровня. Так что смотрите далее. Еще поговорим сегодня о разных вещах. Что, сегодня Чайковский у нас облепиха, немножко хвои для запаха, а лимон выдавили, вот он плавает целый. Так что чай в меру кислый будет, такой с природными компонентами. А сегодня еще, кстати, к тому, что каркас целый, взяли на всякий случай тент с собой. Такая погода, весь день пасмурная стоит. Если что, накинем, если дождь начнется. А мы сегодня попали в пятницу вовремя. Я сегодня прогноз слушал. А в выходные, субботу-воскресенье, выпадет месячная норма осадков. Так что завтра, послезавтра ждут дожди. Так что мы сегодня вовремя попали. Температура воздуха у нас на сегодняшний момент плюс 11. С головой, как Рома велел. Да. Водичка бодрит. Я не знаю, как насчет плюс 10, но 12 точно есть. Смотри, вот здесь вот еще, вот, только сейчас встал. Да. Глубоко. Ну что, ну правда еще мало держали градусник, но предварительно показывает 12. Даже теплее, чем воздух, так что, ну мы сейчас еще его поддержим все-таки немного. Там я его оставлю. Тут второй замес. Второй раз как летом. Ну погнали второй. Рома говорил, да, с головой надо. Да. Но это лучше делать, когда ты стоишь твердо на дне морском. Ну, без фанатизма будем выходить. Ну да. У костра-то хорошо. Да ладно, сейчас пока еще это. Такая погода-то нормальная. Не зима. Друзья, всем привет. Ну, ситуация, сами знаете какая. Все понимают все. Тут интересную информацию прочитал, значит. Сейчас уже поступает в продажу, какая там, я не знаю, это по нумерации,
iPhone там 13 или 14. Вот, и типа народ жалуется, что очень дорого там, ну, в пересчете на курс больше $1000. Вот, ну, все правильно, а так оно и будет, как говорится это. Я уже рассказывал про то, что было с чаем в Макдональдсе, когда был жив Макдональдс, и как мы там пили чай, и чай я там купил за 50 рублей стакан, такой вот пластиковый, при себестоимости пакетика чая 1 рубль, даже меньше. Вот. То есть ну, навар в 50 раз. Также они будут действовать и со всем остальным. То есть, если вы там вот это запали на эту фирму именно, то будете стремиться покупать деньги за любые деньги. Так что будут драть, сколько будете платить, столько будут и драть. Это закон, так сказать, вот этой вот коммерции. Знаете, Макдональдс ушел из России. Но сейчас, правда, вместо него там другая. Но, в принципе, там пытаются по тем же рецептам. Но вообще я рад, то, что меньше будет вот этих всех английских названий. Я вообще считаю, что должны закон принять, запретить все названия не на русском языке. Ну там можно, ладно, где-нибудь этих дружественные, китайцы дружественные, если нам оставить там китайские где-то, если там их магазины какие. А вот все на английском языке, на английском, там немецком, не знаю каком, запретить в России вывески, вот, и все такое. И вообще, я думаю, это все засилие вот этого английского языка меньше надо урезать резко в школах преподавания и изучать узкоспециально, как язык вероятного противника. Так, это вот все по языку. Теперь дальше, что хотел сказать. Тут узнаю, значит, сейчас ограничивают въезд наших туристов в Евросоюз. Я вообще удивляюсь, что вот у нас еще в таком положении есть те, которые туда хотят ехать. Ну, надо как-то это самое. Вы хоть смотрите, что происходит. Вот, тут с ними воюем, они оружие поставляют, вы туда едете и это самое. Что-то там расслабляться, вот этому всякому предаваться свинству. Жрать там, что вы там едете, лобстеров жрать, все остальное. А обратно я почитал, значит, обратно, кто выезжает из Финляндии, информация такая прошла, значит, отбирают наличные евро. Вот. На основании того, что запрещено из-за санкций вывозить вот эту наличную валюту из Евросоюза в Россию. Ну, неужели вот вы на это вот соглашаетесь, те, кто вот стремятся туда, несмотря ни на что ездить? То есть вас там еще обыскивают? То есть вы на что согласны, что вообще скоро будут это раком ставить и проверять там это, что ты там запрятал или не запрятал в трусы купюру или как? Так что я вот думаю, что возможно нам надо самим закрыть выезд. Не, хотя самим не закроешь, но как говорится, ну что, пусть крысы бегут. Как, кстати, гениальный Владимир Семенович Высоцкий писал. Пиратская, как она, пиратская песня, по-моему, называется, или как. Там такие слова есть. Кто хочет жить, кто весел, кто не тля, готовьте ваши руки к рукопашной. А крысы пусть уходят с корабля, они мешают схватке бесшабашной. И крысы думали, а чем не шутит черт, и тупо прыгали, спасаясь от картечи. А мы с фрегатом становились борт о борт. Еще не вечер, еще не вечер.
Ну что, окончательно фиксируем температуру воды. Ну, в принципе, так и без изменений. Даже 13 где-то градусов. Оп, рядом. Оп, рядом. Ну что, друзья, вам уже вручили повестку? Или вы за ней сами пришли в военкомат? Всем привет. Здорово. Эй, ты, блин, не лапами. Я пошел. Так, 45 секунд. О, 45 секунд. О, 3. Все, Миш? Первый замес. Это быстро у тебя. 45 секунд. Так. Быстрее погружение. О! Ой, блядь, здесь холоднее. Я уже 4-й раз иду считать. Пусти легче. О! С чего легче-то? Она что, теплее стало, что 4-й раз-то? Херовый, ведь еще нагрелся, бля. О, пускай 25, 26, 27, 8. Ну, здесь похолоднее, чем на базе. Там, наверное, ближе к кастрюле Мы градусовской, там мерили теплее. плюс 12. О, а внизу, наверное, еще холоднее. Мерили плюс 12. Ну, это почти 10 уже скоро, значит. О, хорошо! Никого нет, всех Вот он, забрали. главный пришел, Морж. Будет гвоздем программы этого сезона. Обещаю зимой, в самую лютую погоду, в минус 25, если будет, с метелью и ветром, 3 минуты нон-стопом находиться в воде. Всё Без это. костра! Камера записывала. Легко. Так, ну что, друзья, Робинзон слился, второй раз не пошел. Пошел греться к костру. А я пошел, еще даже не грелся. Второй раз и минимум минуту в воде надо продержать. Плохо вы ты думал про Робинзона. Я думал, все. Задача сейчас минуту продержаться и 3 погружения. Поехали. Легко, как в июле. О! Уже 5-й раз купаешь? Угу. Еще полминуты. Потом обсыхаем на своем ресурсе. Без костра и чая. И потом чаепитие. 40. Голову погружай, Серег. Сравнивай температуру тела. О, хорошо. Да Вот. нет, сейчас-то еще можно. Да Вот так, когда 10 будет и ниже, да что 10-2 градуса разницы? оно чувствуется. Нет, не особо чувствуется. Вот 0, 4 и 14 это чувствуется. Все, еще находимся 30 секунд. Медитируем в воде. Вот так вот. Как Вильям Хофф, ледяной человек, норвежец. Час в бочке сидел со льдом. Час. Еще 20 секунд и на выход. Потом посмотрим по хронометражу, сколько мы тут пребывали. О, поднимаем иммунитет, антитела. О, вот это правильно.
Вот это правильно. Все, пойдем. Что-то прихватывает уже. Так Кондратий хватит. С такой закалкой. О, друзья! Я объявлял, какой сегодня день? 23 сентября.